Мы знаем, мы делаем лучшее в мире телевидения. Мы, каждый на своем канале, каждый в своей программе. Мы создаем тот потрясающий интересный продукт, который, по идее, не должны были бы создавать. Ну, казалось бы, наша экономика не так высоко стоит. Но наше телевидение потрясающее. И когда мы приезжаем в любую страну мира, мы, профессионалы, включаем телевизор. И мы смотрим на любом языке любую программу. И мы понимаем, как она сделана. И удивляемся, насколько мы лучше.